вот 9-й день подошел к концу, и принесли профиль они 80 на 40 2-миллиметровый, чтобы обваривать ворота и делать 5-метровыми их. А на 7-й день пол сох, и ничего не делали они. А на 8-й день пришли, потыкали пальцем, постучали кулаками по полу и могли работать, но не было электрика, руководителя комплекса, чтобы разрешил работы он им. И прошел 8-й день даром. На 9-й день привезли мы материал, сегодняшний был этот день, и завтра будем варить ворота. Теперь каждый раз, когда мы здесь будем работать, вентилятор всегда будет молотить, чтобы максимально быстро высушить толстые слои вот здесь, которые пока еще мокрые. Пока.